Подойдите, подойдите к столу поближе и давайте начинать наше обсуждение кто не зарегистрировался подходите к нам столику Еще раз, пожалуйста, попрошу, давайте, э, те, кто пришли, давайте начинать наше обсуждение. И первый у нас вопрос стоит следующим планом. Может ли у нас, как вы считаете, общество самостоятельно навести в порядок в парках, не дожидаясь государственной инициативы? Пожалуйста, если у кого-то есть желание высказаться, подойдите к микрофону, я вам его предоставлю. Підставляю. Доброго дня, мене звати Юрій Поваренко. Значить, дивіться, що до того, що тут у парку, як можна взагалі благоустроїти його, парк великий, люди дуже різні тут відпочивають. І тут є декілька комунальних організацій, які відповідають за різні частини парку. Вони явно не справляються зі своїми задачами. Тут реально безлад відбувається. Так? Машини заїжджають, люди смітять. Є ще інші проблеми. Я зараз це не буду перераховувати. Доходить, що самі комунальники не можуть справитись. Громадськість люди. Частина людей є активними, але в нас поки що немає реальних важелів впливу на ситуацію в парку. Так? А, і а, є ще видно люди з бізнес-інтересами. Тобто вони заробляють гроші на тому, що люди або там приходять в парк, або йдуть і по дорозі в парк щось купують у них. Тобто є бізнес-інтереси. Парк а, в нас один на всіх, і а, він має статус регіонального ландшафтного парку. Да? І це заповідна зона. Люди сюди приходять відпочивати для того, щоб просто походити по свіжому лісу, сві... чиста природа і так далі. Дітей радують тут білочки, всякі качки і так далі. Тобто мами з дітьми тут чудово відпочивають, поки тут є чиста жива природа. Якщо бізнес перевищить якісь розумні межі. То тут просто все це перетворюється на півнушку велику, да тобто бізнес має е, погодитись з певними межами діяльності і діяти в цих межах, а е, така думка. І е, я вважаю, що насправді порядок в цьому парку можна навести тоді, коли бізнес буде діяти за правилами. Е, комунальники е, будуть мати от, підтримку фінансову достатньо для того, щоб виконувати свої завдання, і спільнота люди, які тут відпочивають, вони будуть підтримувати комунальників в тому, щоб е, знаходити правопорушення. Впливати на людей, говорити з людьми, переконувати їх, не смітити, не заїжджати сюди на машинах. Тобто, порядок тут може бути при взаємодії громадськості і комунальників. Ну і я не знаю, можливо, бізнес зможе допомогти в цьому цьому просто фінансуючи, покращуючи тут е, умови відпочинку і таким чином сприяючи тому, щоб люди більше людей сюди приходили. Але діли в рамках певних правил, щоб зберегти цей парк для наших дітей для внуків. Таке моя думка. Спасибо за вступительное за слово. Значит, предлагаю регламент три минуты, минуты. И по регламенту значит нам очень нужен секретарь, кто хочет быть секретарем сегодняшних обсуждений. Прошу, пожалуйста, поднять руки и выйти ко мне. Я хочу... поближе. И те, кто Пойдем. хочет сохранить эту природу. Я хочу обратиться к людям в почте. Пожалуйста, а, поймите, вас обманывают. А, это, это, никогда не был парк культуры и отдыха. Это регионально ландшафтный парк. И он создан для того, чтобы на вот этот огромный массив, а, где живут огромное количество людей, стоят высотные дома, была хоть какая-то зона, чтобы люди дышали свежим воздухом дети могли научиться слышать птиц, радоваться цветочку листочку. А, вот, эти все, а, вот эти все мероприятия шумные и веселые, они есть везде в городе, а природы в городе нет. А, и а, каждому здравомыслящему человеку понятно, что если мы не сохраним а, этот зеленый уголок, то нашим детям, нашим внукам негде будет а, расти. И я хочу сказать, что я еще раз хочу вернуться к тому, что обман. Почему? Если я себе немножко заметила, то что мы Значит, я вам хочу сказать, что идет подмена понятия, да? а, что а, таких вот мест, как наше, в, в Киеве и в Украине вообще уже очень много, Вы все, все у вас это на глазах происходит. Вот многие, наверное, знают, что э, в поселке Гатне было озеро, в котором все купались, рыбачили, никаких не было запретов, все было чисто и хорошо. И вдруг это стало честной собственностью, никто не может уже туда зайти, потому что там забор. А вы знаете, что э, в районе Нивок до, до самого Гатона до тянулась цепь озер. Сейчас вы можете посмотреть, что там осталось от этого. Э, жутко смотреть, там даже солнечный свет не попадает в Конча она вся застроена, вся огорожена, в доступа к воде нет ни еды, ни казино. То же самое казино. Светушина. А, совсем недавно там еще были озера, буквально вот 5-3 года. Их засыпали просто живьем, сохраняя вот этот уголок природы, мы все окажемся в таком же положении, когда нам придется прийти за какой-то забор, заплатить деньги, чтобы половить рыбку или искупаться. И это будет все чье-то. И мы сейчас уже видим, что пока они еще... Они, это все противозаконно, все, что они делают. Все, что они здесь настроили, я читала законы, которые в данный момент действуют, про вот наш парк именно конкретно. Здесь написано никаких малых арти... архитектурных форм, ни... ничего не должно шуметь, греметь, ни машины, ничего вообще. Понимаете, тишина, покой, природа и люди без а, всего такого, вот что сейчас здесь делают. Когда нет, не спасибо. Я хочу сказать, для вдохновления тех, кто хочет бороться за это, я хочу сказать, чтобы люди не боялись и не думали, что это бесполезно, потому что победы есть, есть победы и в городе и в Украине и даже в нашем Парке. Я могу похвастаться нашими маленькими победами. Уже сняли электрические столбы, уже сняли скамейки, которые начали вдоль них ставить. Здесь предотвращено побрение всего озера, потому что во вторник я тут бросалась буквально в воду, чтобы это остановить они успели сбрить только кусочек. Здесь потревожено огромное количество гнезд, маленькие утятки были без родителей, все разлетелись. Здесь был мул, ужасно грязь. И понятно, что для того, чтобы здесь сделать этот пляж, который они хотят, тут еще планируется завести карпов. Я уверена, что тут будет платная, вот если мы не помешаем, будет платная рыбалка и всякие другие заборы. Значит, много побед, побед и в городе тоже. Вы знаете, что отстояли Оболонскую набережную, что на Сакарках люди полгода воевали, дрались буквально, и все-таки отстояли тот сквер, на котором собирались построить высотку. В общем, ребята, я вас призываю, кому не все равно, кто понимает, что наши дети не превратятся в защитников природы и родины вот на таких площадках. И что все хорошее сейчас сливается в воронку войны, что нашим атошникам даже негде будет восстановиться, когда они возвращаются оттуда. Кто это понимает, пожалуйста, это эти места они должны превратиться в бизнес, понимаете, как это называется? Бизнес-проект в интересах городских людей. Всем не сказал. Спасибо за, за мнение. Значит, суть наших обсуждений первая. Что здесь должно быть? Вот давайте так, чтобы по структуре. Здесь Понятно, быть быть. все понял. По Какие Хорошо. Смотрите, я хочу узнать мнение. Если кто-то хочет высказаться, есть предложение. должны ли быть здесь лавочки, должны ли быть здесь вот эти беседы, должны. должны ли а быть освещения. Должен ли быть, давайте так, должен ли быть ресторан, который да. стоит и который строится? Должен, быть. должен ли а? быть здесь пляж? Машины Мы есть делаем там. это все под список, машины пожалуйста, Чем кто хочет высказаться. Вот, вот кто, что видит вокруг видеть. себя, что здесь, здесь должно быть? Только просьба. Пошел. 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 просьба. Пошел. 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 просьба? Давайте уважать друг друга. Вон, я, понял. я понял. Я понял, я понял, здесь, здесь закон, я понял. Давайте уважать и... друг друга. Я вас очень я прошу. Я, я... По... Собрания, я, понимаю, но... я понимаю, но здесь пар культуры и отдыха. Нет, Если нет, хотите, нет. давайте, Это хорошо. Улабухов Александр, член общественного совета района. Совсем не надо. Это с нас. Не так скажем. Батареи. Башу могу. Я извиняюсь без микрофона, батареи. Два-три секунды. Значит, честно вам скажу, вот с одной стороны, ну я обожаю этот баш. Вот точно же я прихожу сюда хожу туда и наслаждаюсь вот этой как бы девственной природой воздухом э, и так далее всегда меня напрягали шансон звучащий да из ресторана и крики эти и это безусловно я считаю лишнее и не дополняю э, дальше мы неоднократно проводили здесь акцию стоп хамло это по заезду вы знаете что сотни машин заезжают почему как можно там... Вот. Дальше, допустим, я брал начальника зеленстроя Ермолаев, фамилия. Он отвечает за этот парк. И мы проходили с ним вот, ну это от от Стоп я Приходил и спрашивал: а почему, как сделать, чтобы не заезжали? Он мне показал реально сломанные, выломанные эти самые, ну колышки выломанные, даже шлагбаумы. То есть наезжает. Э грузовая машина и просто, ну как бы выламывает, то есть реально вот забетонировывает, то есть я думал, что он ничего не делает. То есть если вы зададитесь вопросом действительно, а как сделать, чтобы вот перекрыть этот парк, да здесь, ну сколько километров здесь? Но в какой момент? Первое, я увидел, что что они делают. То есть, например, если сравнить с рестораном, который стоит там стационарно и этот, как он называется? Мыслевский дверь. Мыслывский дверь. И его почему-то никто не трогает, хотя основной поток машин, который заезжает, он заезжает к ним, и они первые, кто ломает. Ну, это вот Хотя нет, я не буду, не буду, да, голословным, потому что за руку не ловил. Но, скажем так, они заинтересованы, чтобы к их ресторану был подъезд, да, как бы, людей. Вот. Как бы, с ним вопросов не возникает. Дальше. Вот этот вот, который там, значит, шансон. То есть, ну, реально, сколько, ну, то есть, здесь же белочки, здесь же птички. И вот это, какое, какая необходимость... Леночки, птички, с Перебивайте, Да, перебивайте. да, да, вот это... да Не перебивайте Так вот, какая необходимость врубать шансон этот, честно говоря, не понимаю. Что касается да, там, ну, да, например, да, например да, то есть, да, мое мнение таково. Да, смотрите, да, вот в Дарницком районе официально проживает 300 тысяч человек. Неофициально. Мы самый большой район в Украине. То есть все э, гости, да, которых может быть они прошенные, может не прошлые. Они вот вы можете сравнить по сравнению с прошлым, ну, за прошлым годом, как вы здесь отдыхаете, сколько людей и сколько сейчас. Это не было бума, рож, рож, э, это рождаемости киевлян. Это конкретно приезжие. А нужно ли, чтобы заповедник не столько отдыхала и пила? А? Вот, вот, я, я видите, вот об этом. То есть, если, если раньше прийти сюда сделать и, сделать например, сделать и, например, посидеть, по насладиться, я найти уединенное место, это было вполне реально. Сейчас вы это реально слилось как бы стало сложно. А гости, вы знаете, они относятся и к нашей земле не совсем, видите, совсем не так, как мы. Подождите, То есть, и вот, кусту, ну реально вот -то там, случаи, и реально вот участились случаи, там, кто-то напился, а там, ломает дерево, про с мусор, который вы видите, я вообще не говорю. И так далее, и так далее. И, соответственно, вот на мой взгляд, созрела, созрела необходимость, чтобы все-таки, поскольку этот парк разрывается. Здесь как бы, знаете, Вуд, как нет, бы хозяин. Не здесь какой-то исторический, и, внушок, типа внушок, там музей, как бы, бы хозяин. И еще какой-то третий. Это не столь важно, потому что они не занимаются и ни благоустройством, ни вывозом муза. Ну, то есть постольку, поскольку, чтобы не трогать. И вот реально, ну, мне кажется, созрело уже время для того, чтобы там здесь появился хозяин. Perché? Почему? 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 Потому что вот этот мусор, допустим, который, которого стало, ну, в разы больше. То есть, ну, попробуйте позвонить в милицию, да, вы все это машина, которая заехала сюда. Ну, попробуйте позвонить в милицию и сказать, тут машина. Никто даже не приедет, даже никто не отреагирует. Вот. Поэтому, честно вам скажу, что да, э, например, когда появились ребята, то э, зная, например, что вот я вижу пьяного человека и могу позвонить. Зная, что это они сказали. сами их делают пьяными, как они Да, они сами делают. Более того, на кого ты апельсины пожарил? как бы Он это распространяется. Так вот, и я могу позвонить, и здесь действительно, да, минута, заканчивай. Э, стало спокойно, а ну, в принципе, а это неплохо. Что это мы, мы обязаны Это, это контролировать, да, чтобы это, идет, да, не превратилось да, в ресторан. Да, Но, посмотрите, я вижу, ну, как бы, отношение окружающей среды, дам, чистота, деревянная, не пластмасса, дам, не, не железо. И самое главное, если мы решим, мы в любую секунду убрали, и это не, это, это, этого я как будто не было. И, много, сейчас, я сейчас много, обладает, и, и, и последнее, что касается... Решать, это, по да, что да, и, можно, и последнее. Но, а последнее вот что касается законности. Смотрите, по закону государство нам должно. Это, милиция это, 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 нас не это, это, По факту. это, По факту По факту, по факту этого не делается и мы вот люди активные мы принимаем... Вот как появилось там стоп-хавро или какие-то инициативы. Как они появляются? Люди, которые понимают, что никакой надежды на то, что там кто-то что-то, особенно если касается денег. Еще там покричать мы можем. Что касается уже какого-то обустройства, и денег и так далее, это все очень сложно. было никакого обустройства. Здесь не надо было создавать садов и гаморов. Вот и все. Да. Здесь было хорошо. и без вас хорошо. Хорошо. Так. Все. Спасибо, Спасибо за внимание. У нас еще есть один выступающий. Сергей да. Харольский. Сергей, прошу, пожалуйста, слово. Да. Давайте да, сейчас... Бусы, да. Ну, мы же общество. Давайте да. уважаемую группу. Я очень прошу вас. Давайте все послушаем. Все, кто. Сергей, Я только три минуты рекламы, Пока да. без микрофона. Да. Хорошо. Можно только а, Да. Меня зовут Корольский Сергей. Да. Я как бы помог организовать можете слушать. Я вас, пожалуйста, пожалуйста, вот, этом... я согласен, не только наша инициативная группа, ваша инициативная группа. Спасибо. Спасибо. В... Ребята, значит, какая цель, какая цель, например, вот мои, мое там, участие в, этой, в этом обсуждении? Мне постоянно стало казаться, что при участии в нескольких обсуждениях я вижу, что идет противостояние между кишечниками и экологами. Те говорят, что нужны это, а? танки, те говорят, что нужны это. Да, это большая проблема. Но при этом в этих обсуждениях мало учитывается мнение других пользователей леса, таких как велосипедисты, таких как бегуны, таких как ребята. Когда вы выступаете, не забывайте, что вы говорите о заповеднике. Ну, Женщины, не пожалуйста. Вы это очень важный человек. Ваше мнение это и самое главное. Ну, Мы нам... никогда им не будем позволим. Ну дайте 5 копеек ему вставить свои, потом киньте свои 5 тысяч. Есть пропан здоровья, на которой мы можем заниматься. Мы это заповедная зона. Хорошо. Пробните, я не предлагаю это... ломать вам кусты. И... говори, внимание. говори. Вот это... Да. А, между прочим, из-за того, что я э, за это отследил, вы здесь. Вы можете спросить, даже не говорить. Я повторяю, то есть, да, действительно, проблема важная по альтанкам, по экологии. Например, я, э, я например, против для того, чтобы вырубки леса, потому что э, есть, есть традиционно сложившиеся, у нас есть три озера, которые спокойно исторически поделились, что одно озеро было для купания, два было рекреационной зоны. То есть я не понимаю, зачем нарушать эту традицию, которая довольно была хороша. То есть мы можем спокойно вычистить там до блеска соседнее озеро, пройти 10 метров и спокойно там покупаться. Здесь это надо э, надобности Такое я не вижу. да? населения большой, потребности большие, поэтому одним озером больше. А то озеро взять, больше. В любом случае не обойдется. В любом случае люди будут лезть сюда и будут плавать, идти здесь, сюда в эту грязную воду засовывать. Поэтому есть необходимо сделать пляж и почистить эту воду. Я прошу эти минуты учесть, и я их скажу немножко больше. Хорошо? Все согласны? А, смотрите, да, когда население повысится и возникнет надобность, я согласен, тогда нужно подходить, там, думать о изменений. Но на данный момент это большое озеро, если, если два берега, если полностью его по периметру его переделать, оно будет удовлетворять сложившуюся потребность. Оно даже раньше, когда туда полностью ходили все люди только туда, оно удовлетворяло эту потребность. И на самом деле эта потребность в пляже возникла только тогда, когда здесь появились альтанки. Ну, это правда. Согласитесь в этом. Вот. Второе мнение. Я также хотел бы, к сожалению, я здесь не вижу, я приглашал также сюда экологов, но из-за того, что слушания были полузакрыты, мы от них узнали случайно вечером. Да? Ну, вернее, мы узнали ближе к утру, а вечером только было официальное размещение, мы начали это узнавать. И с нашей, я так понял, что с нашей инициативой это только разместилось на сайте Дарьинской районной администрации. Вот. То есть мы хотели пригласить также сюда представителей хозяев животных, которые, у которых в принципе была своя целая площадка. То есть, и теперь у нас возникает проблема, что люди гуляют с собаками, у них было отведенное место, оно было разрушено. Теперь все ругаются, что собаки ходят и там где надо, что они там ну опасно ходить, что они какают там всякое такое. Но, подождите, у людей была площадка, она была разрушена. Я насчет собак, я был с удовольствием, чтобы каждый владелец своей собаки, и своей собака убирал, и гуляй, потому что девчонки. я с детьми реально не могу. Он идет и какашку в руки берет, мне это бесит. Абсолютно. Так же самое, как мне не разрешают машина ездить, я запрещаю собакам гулять которые хотят насрать серьезно я прошу учесть это тоже время а, смотрите да я предлагаю чтобы были например у нас лес позволяет сделать несколько маршрутов есть несколько тропинок и могут свободно например я когда бегаю не например